дорогие друзья, дорогие соотечественники, хоть мы физически не вместе, но это не мешает нам оставаться близкими по духу и не мешает друг другу говорить теплые и добрые слова. Я желаю вам счастливого Нового года. Говорят, что год собаки особый год, он должен быть позитивным, не должен так клеваться и быть таким порой беспощадным, как год петуха. Я желаю вам много ярких событий, любви, чтобы ваши близкие, родные вас поддерживали и были всегда рядом. Наверное, это самое главное. До новых встреч, с Новым годом!